Гремел капот у меня на Renault Sandero Stepway. Капот, вон там износ есть. Я сделал резиночки вот такие вот сверху, наклеил. На эти. А здесь немножко ослабил, потянул. И теперь капот. Не гремит. Шикарно сделано, блядь. Сейчас пойду открою. Я только пытался вот эту натягивать вниз сам замок уже до упора, но она все равно гремела. Думал, что делать. Думал сюда что-то приваривать. Здесь вот износ есть вот. Изолента, это все, это ненадежно, это все отвалится проволокой. И вот она куда упираются все резиночки. Вот. Сюда. Сюда. И вот они. Решил попробовать вот так вот сделать. Не знаю, надолго хватит, вроде держится пока. Ну блин, капот не гремит, это уже радует. Ну ладненько.